Доброго дня. Всім доброго дня. Ми з вами знаходимось на київській барахольці. Так що підписуйтесь на Антік <гум> Доброго ранку. Видно мене хоч Так, Ось так і треба. А ну ти, почни у себе. Хай люди побачать, як починається. Выпуск, ролик. да, как начинается ролик. Так я чуть потом, там надо с другого. Ну, не вот. переключаемся. Вот так надо снимать. Всем привет. Привет. На, на вот эту камеру, а не на вот эту. Mm. Тогда качество лучше будет. <clears throat> ну, нормально, ряды их, он дивусь, товар ты Разобрали все. Да. Ну что, пойдем ага. врываться в движку.

Оришти. Да, да. Это заслуга. шляпа. Смотрите, какая шляпа интересная, норма помочька. Чисто -а. косовский утюльский. Почем это за килограмм-то был? будет 100 баксов, не меньше. Да нулевый, даже был. Ну, он падает шляпа. Шляпа упала. Красивая, да? Это mm -hmm. 30 типа, походу, или mm -hmm. до революционного. Старинная. А до есть там? Одна или две. И то Европа, по-моему. Старый Киев, 50 х годов, много видов. Именно старый Киев. Ну именно... 65 -й, 57 -й. У ну, висит вообще это вся тема сейчас. Ну, интересно, да. И вот так, чисто их ностальгически подивиться, да, интересно. А, а сколько такие в том, пионеры. Был? Вот в цвете, видишь, делали. Mm -hmm. Вот старый, Вот старый я смотри. 50 руки хрещатик. Сколько весит альбом? По 50 гривен. Четырёх, да? Вот старый Крещатель. Верховная Рада старая. да, да, да. У меня есть такой. У меня такой есть. В открытый. Ну, это 55-го года. Да? Да. Есть у меня такой. Кому надо, ребята, пишите. уже на барахолке продаются. А я вчера купил, капец. Еще на 512 их. е мое. Ну ладно. Купил вставку планшет. У меня офицерский планшет есть. Образца 32 -го года РКК. А вот этой штуки нет. Теперь будет. Бэтмен Мобиль, вертолет. Сейчас подивимся Нормальный такой мини ганчик Вот это да там нормально уже налепило. Тут пулеметы. такие нормальный вертолет. Это не в детстве. Да, да, да. Проводка на пистолет. Вот, блин, вины как у настоящем там среди. И приборы. А, о, нифига себе. Это да тут вообще крутяк. Это же для десанта. Ну да. Да, Да да, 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 бои, Боковицы. Потому что точно не для техники, для потому, для потому, что сиденье тут ну, на, на, человека, то есть люди примерно такого размера возьмут быть тут. Забирай. И получу на оболонь. <laughs> не, года. Года. Да, да. Это 42-й.

Да, я вот задавлюсь. И и на крещатик, да. Там можно и по оболоне походить. Да да, тут да, вообще. Осталось. Там можно даже тут, да, походить. Не, ну интересно, Не, оно ну, интересно, да. но лучше. Девятьсот Ну так мы все под тебя косим. Ну, Может его не Сейчас вот. давите да. Да, блин, жалко, что так.

Конечно, даже... ну, а, Себе лучше не надо. Да, лучше у меня эти когда-то на Дарнице они очень классно расходились. в очередь. Там просто как пирожки. Смотри, почему уже Вот, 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 да? А да, Взял несколько интересных, ну, на мой взгляд. Фотографии. Киев. Киевская фотостудия, насколько я знаю, сгорела. И их мало осталось. Приемы стрельбы из пистолета. Практика смерша. Такая пистолет, это пневматический. Выход пули-то маленький. Даже не могли просто взять макета. Сфотографировали. Так реально пневмат. Вот дивись, это же не боевняк, тут пневмат. Пневмат. На ствол подивись, выход ствола 4-5 мм. Капец Практика СМЕРШа Стрелять из пневмата СС ЗЗ Чашечка хорошая вообще погонишь, Молочная походу, да, чашка? Ну, я не знаю, продавца не моюсь. Чашечка вермахт Довоенная

ТТ-шники, да? Ну да, накладки на ТТ. 545. Книжки. Так... Книжки мы рады. Вот, вот это книжка с кем ну, За 150 рублей. Очень для... э, да. да, да, да. Хороший вариант. качество. Батя, за 150 я еще отдам. Может ну, а вот меньше. эти белые. Э, эти белые получаются за 500. Осень, осень весна. Потиночки 700. А те может, в магазин за 700-500 тысяч. 700, Это же это футболочка то мне, То есть ее хотят 300 грамм. По 3 петля у меня. 300 гривен, 300 кетров. Там тоже кстати, хорошие, качественные страницы. Ну да, тут. Да, интересно. Не виходить заводиться. Приємного вам. Бачите, є все чисто сам. мені навіть не предложив. Я с утра не ел, да пункты. я шучу. Не, я и не хочу есть. И он и да, он спрашивался я так. Чисто. Так что всех, кто кушает, всем приятного. А мы еще будем кушать, да? И снимать потом. Да, сейчас еще погуляем по барахолочкам. Да, по Покажу. эпицентру. Наши покупки вам. А сейчас мы в ресторане. Заказали чисто ресторан, чтобы все вытащить. Да, чтобы мы чисто кофейку ляпнули тут. Ну очень ручки разбирают. Вот, А вот эти сережки почем ваши? Мельхиоровые. Нет, <laughs> Да. Потрясающе. Александр, что у тебя нового? Не скажи. Дима! А, ну, серьезно, уже да. не ходи. Да, любитель ля -а -а -а. <смех> <смех> Это он косит бабло, да, получается, да? А вот смотри, как цепь порождается ключей. Это все инсталляции, да, получается? Не, ездят на ну, них. Не, ну правильно называется инсталляция. Ну да. Ручный роспись. Я не знаю, где угодно можно купить же такое тут здесь у а вот складской диск Пулемета просто... Дегтярев, Шпагин Танковый ДТ-29 еще... Двухрядный У меня есть видео Там я столько такого стреляю Я его еле на СКП поставил Задолбался Хороший складской сохран Редкая штука Кстати очень в жиру. Зашел к своему товарищу, да. такому вот, да. Да, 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 да. серьезному дядьку. Да, привет, Доброго. Да, привет, доброго. А? да не надо. как ну, всегда, ты, все ты, красиво. На шее шесть маленькое. Обычно да. больше часы. Самый сильный человек на барахолке. Да, да на да, барахолке. Самый, самый модный, модный да. самый богатый. Смотрите, и это самые вещи. вещи. Кому принадлежала да. вот эта машина? Давай не будем. Скажем, да? Да, да, да. Очень Майклу Джексону. Так, Саня, Рома, когда в зал вас забрать? Да, 17. Тут все есть. Можно все. всегда. Значит, Саня, завтра приеду, заберу тебя на 6, на 7 вечера в зал. надо созвониться. Хорошо, наберу тебя. Хорошо, сейчас я покажу. Ты просто присутствуешь. Я тебе покажу. Хорошо. Сейчас я покажу тут, что тут есть красивого. Тут всегда вещей море. Блин, на диванчике, там они сабельки и все, класс. И статуэтки тут всегда в огне. Ну, у меня вот есть как это называется. Ну, тут что... дорожка. Вот эти. Да, у меня ее много. Хорошо, Ты всегда красота. Да. Набито, нашпиговано. Да, да, надо, если бы, конечно, б ее расставить. Да, да, да. Место, конечно, вот эти два магазина в один садик было бы класс. Да, такую именно сделать, чтобы квадратов 200, если бы, 300, да. Прилет у все был, был, короче. Ну, это что несколько лет назад, пару лет. Ну, да, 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 да. она еще как-то странно эта волна пошла, блядь, вообще, блядь. Я не знаю, я его хорошо попал. Блядь. Да они ну, как красиво. красиво. А, Что Дмитрий Аркадьевич торгует. волосы, как то, знаешь, что то прикол, что мужик не может в студии насмеяться, не удержаться, чтобы не смеяться. Ух, ни ли, на а себе без Я спрашивал уже сам, что не Видимо, не подошло мне по цене, да? да. Ага. А, потом, да платят, нет, это... Это... а сколько они сами? 200-300. Интересно. Старина. ППШ. Макет. Муляж. Это же муляж. Да, это муляж. Макет сделан из оригинала, из настоящего. да. А это муляж. Это а муляш. Из мула сделано. Да. Рад <laughs> закончится. <laughs> Бородино. <laughs> Сейчас печатать тоже. Научиться. Берегу, ну, ты, что же, все, 450. Поухаживай. Бабусики. вы перекупили. О, Все, спасибо. Бабосики. Дякую. Дякую. А почем вот этот ножичек? Я просил пару тысяч там дешевле. Не, ножик хороший, конечно. У вас тут как всегда. Мне стекло вообще. Добавляйте слово еще одно. Красиво. О! Всегда, О". Да, О, да. это другое. Не, ну вы же знаете, что я говорю, Да, кажу я, я знаю, всегда. У меня что... уникальные речи. Блин. Я да. вчера пробовала. И вы так, такая была расстроена. Да, а, блин. Класс. Аж съесть хочется. Я откусить. Убережать. Короче, беру я на подарок. Э, духи. Не было а у меня петушки, на тот момент денег. курочка. В 1700 договорилась. Э, Вааах. Э, что я им, або вчера, або сегодня mm -hmm. на торгу и выдам. Она мне вчера утром говорит 2500. Я, палублю, я тоже вещи, Я говорю, не красиво, не Скажите, а за это стоит? 200. А... Не гривень. Эх, эх так, я чего? уже приготовился. Да понятно, а вы понятно. Да <кх> Та понятно, не, ну тут работа просто. Да. А вот а уточка. Триста пятьдесят. Эх, <кх> Там, <кх> о, да. Класс! Петюшок и курочка по 100 евро. Да. Нет, они красивые, цены. но эти прямо, блин, да, вообще. Да. А? Улыбайтесь, Да, мне улыб... улыбаться так, как и сегодня, их съели. Их же съесть хочется, вот такие они, наверное. А будет еще огромный у меня, только где а, а вот эту вазу красивую, что большую, продали, ага? Какую? Овальную? А, Туху у вас такая была. Тушеную среду я брала. Ага. Нет.

Ручка от машины переключатель нормально так. Санек купил. Вот такую. Аккуратно. А. Вот такую да, штуку. с планшет, там такая дешманская тема. Просто ей не моя там я ей взял. Потом. Пуговица. Ну она под вопросом дуже. Под вопросом оригинальности, в смысле, да? Да. да. Ну, середина там точно оригинально, а. Сама пуговица, фиги Ну знает. да, не, пуговица, да, оригинальная. Да, Это а сверху. Копия только вот уж знаешь, скитер. Я... Да, я чисто взял и за то, что она просто, ну, правильно, череп сделанный, дуже, дуже правильно. И вот такие фоточки Санек взял. Это царский период, смотрите, Киев. Тут для... Экспозиции, я так понимаю, станут в антикварной лавке. Особенно вот этот, похож на Бориса Барского из Москви. Ну и мои покупочки, ребятки, сегодня вот такие часы я купил Orient. Офигенные, с коробочкой, с документами, в офигенном состоянии. Кому интересно, можете мне предложить 4000 гривен. Я их сейчас на руке не, не держу, потому что надо э, уменьшить размер браслета. А так они классные. Мне очень нравятся. Я их буду носить до тех пор, пока вы мне не предложите денежку. Потом купила вот такой наборчик. Синенький камень золотые пластины, серебро 925, я думаю где-то 19 размер, может 18,5, еще не, не замерял, серебро в офигенном состоянии, купил его за 1500 гривен, вы все видели, кто мне быстренько 2,5 предложит, без проблем вам его запакую, вышлю, ну, его бы конечно в идеале помыть, Освещение такое себе, но ну, я думаю, вы понимаете. Я каждый камушек посмотрел в лупу. Все отлично. Тут проблем никаких нет. То есть набор в классном состоянии. Потом купил вот такую тупельку. Это серебро 925 проба. Я не знаю. Приподняли до новых выпусков. До новых встреч. Всем пока. А мы дальше продолжаем. Всем привет! Мы продолжаем так. Надо вот эти гнидники поубирать. И будем сейчас в нашей да? Есть, ест, да. Мы тут набрали жиров. Сейчас будем кушать. Всем... А, надо тельчик включить, да? Да, вот это заснял уже, да? Да, снимал, дивился. Сейчас мы тут тельчик включим. У нас все тут нормально сделано. У нас вообще тут дек в хате. Цветочек вообще красиво. Чтоб стояло в хату, в кровать. Где? Так, Санек, а дай мне положить отцы. Не знаю, на диван пока положи по чуть-чуть бачите тут обустраиваемся. по малеху по малеху я Пошу уже тут только даже блин на посчитал вот только сколько денег я укинул тут просто капец тут добавляется тоже Надо покушать. Всем приятного аппетита. Ну, Все, да. Скажи всем пока. Э. Всем пока, ребята. Подписывайтесь на антиклайк и Балумба тв. Да. Также подписывайтесь на телеграм-канал есть будет привязанный будет ссылочка да будет ссылочка снизу и можно канал антиквар там есть у меня в профиле все это зайдете в профиль можно увидеть и там ссылки есть все ссылки на телеграм-канал на основной канал все есть все всем пока